Привет, ребят! У нас сегодня воскресенье. Мы вчера долго гуляли у Сережки на день рождения. И проспали, конечно, мы сегодня, будь здоров. Сейчас уже 12 часов. Решили устроить себе такой вялый, приятный день выходной. Вот. Валик занимается камином. Валюша, повернись к зрителям, не попой. Вот, решили растопить камин. И мы тестим новую пиццерию. Ну, она не новая, но мы еще тут не заказывали. Перед нашим забегом на правильное питание мы решили, кто-то уже надъел. Мы заказали 3 пиццы. Вот такие пиццы. Попробуем, как тут готовят, потому что еще потом долго уже будем без пиццы, без всякого такого. Вот. Ребят, как приятно хрустит камин, такое тепло пошло. Блин, как я люблю эти моменты, когда уже можно зажигать каминчик. Как это красиво и как это приятно. Это еще за дровами. Спасибо, зайчик мой. Обожаю камин. Наш дровосек пришел с дровами. Сейчас подкинет жарку. А давай сегодня будем весь день с камином, давай? Ну да, ну так. Давай? У тебя не перегорит так быстро. Ну, Буча подъесть решил. Он у нас опять забастовки устраивает. Они сейчас будут лежать все. Ну да, тут греться. Что-то у меня сегодня как-то получилось такое коротюсенький день. Ну, хотя на самом деле, сейчас немножечко вам расскажу. Сделали достаточно много. Я сегодня прямо молодец. Почти нереальную штуку сделала. Я сконнектила 3 ребят по стройке, которые... один, который занимается потолком, другой, который занимается электричеством, и 3-й, который будет полностью заниматься деревом. Над 2-м этажом там будет очень много, там будет полностью деревянный вот этот большой потолок скошенный, будут абсолютно красивенные балки какие-то. Короче, это что-то обещает быть очень-очень и очень красивенько. Вот, мы очень долго обсуждали эти все моменты, всякие детали. Ну, в общем, работаем. Процесс идет. Вот, а сейчас уже спать собираюсь. Завтра опять понедельник, опять выходные так пронеслись. Вот, ну ничего. Завтра с новыми силами на работу. Вот, а сегодня прощаюсь с вами. Целую, люблю. Пока. Всем привет, ребят. Валик. У нас очень плохие новости. У нас случилось несчастье. Валика папа попал в больницу. Они с мамой были на даче, и он неудачно обрезал ветки, упал и поломал ногу. Перелом сложный очень. Там на 4 части разлетелась кость, потому что когда приехали в больницу, не могли даже по рентгену определить, что там произошло. Везли КТ. Правильно, КТ, да, везли? Вот этот аппарат. Какая-то там, да. Ну, какую-то штуку. Частная, да. Платили деньги, чтобы ты выезжал, делал это все, снимок. Ну, чтобы нормально было. А сейчас на растяжку его положили. Сейчас на растяжке, да. Будут делать операцию, без операции никак. Сейчас мы едем к врачу разговаривать уже к тому, который будет оперировать, узнавать, что
что да как, какие наши дальнейшие действия. Вот такая у меня печальная новость. Это ж пластины по-любому надо будет покупать. Ну, операция по-любому, да. Ну да. Анестезия надо обговаривать какая. Угу. Ну, это в 70 лет ему уже общий наркоз нельзя. Это, наверное, будет спинальная, скорее всего. Ну, как мне делали. Ну да. У меня лет 5 назад был очень тяжелый перелом. У меня нога была переломана в 3 местах. Вот, ее тоже там собирали по кусочкам. Была примерно, ну, такая же ситуация. Конечно, я как вспомню, так и вздрогну. Это ужасно. Это очень больно, это очень тяжело. Очень тяжелое восстановление. Короче, ну, молодая. все паскудно, да. А ладно. ему, бедному, вообще не представляю, как сейчас. Ну да. Вот. Потом поедем, купим каких-нибудь продуктов. Поедем, потом к Кате привезем. Катя сегодня хочет ночевать у Оли. Это, ну, у бабушки Оли, у Валика мамы. Вот, ну, какие-то такие у нас сегодня хлопоты, дела. Только вышли из больницы. Я не захотела там снимать, потому что там у людей, конечно, такое состояние и, ну, самочувствие, сами понимаете, все поломанные. Я не думаю, что кому-то было бы приятно, если бы я туда еще с камерой зашла и начала чего-то там рассказывать и снимать. Просто расскажу вам, какие у нас дела. Значит, врач сказал, что до пятницы это точно растяжка. До пятницы операцию делать не будут, потому что там какие-то или тромбы, я не знаю, точно не поняла, какие-то волдыри. Но суть в том, что они должны сойти, иначе, если сделают операцию до того, возможны достаточно серьезные осложнения. Поэтому до пятницы это точно вот просто в таком состоянии, как сейчас. Жалко, конечно, ужасно, бледненький, несчастный. Там палаты переполнены, ну мрак, короче, одним словом, просто мрак. Так на ровном месте такое произошло у нас несчастье. Сейчас едем к Валика маме, поговорим с ней, как мы съездили к врачу, все расскажем. Вот, отвезем Катины вещи. Ну, короче, как-то так. Ребят, смотрите, сейчас покажу вам времени. Вон, начало 9-го. Мы еще в машине, мы еще ездим. Забрали котеночка. Котеночек. Всем привет. Вот, с тренировки как прошла? Хорошо. Хорошо? Нахлобучила там кого-то. Но сегодня не очень. Вот, блин. Ну, старайся, старайся. Сейчас Катюша едет к Оле, а мы еще в супермаркет, а потом уже домой. Я не знаю, во сколько мы домой попадем. Это кошмар. Вон. Аллилуйя. Ура, мы дома, да, Кися? 11 час. Мы садимся ужинать. Почти ППшно. Мы к этому идем. Смотрите, колбаса, правда, не входит в ППшный этот наш правильный ужин. А так рыбка, авокадо, яички, тостики. Вот. А это? Что? А, это сливочный сырочек. Тоже вкусно, попробую сейчас. Уморились. Поэтому на, пожалуй, ужине я с вами и попрощаюсь. Ну да, надо уже поесть быстро. И ложиться спать, завтра на работу. Поэтому я тоже со всеми прощаюсь. Люблю, обнимаю, целую. Все, пока.